Это еще одна спальня на втором этаже. Такой вот большой балкончик, как бы на две стороны дома. Такая вот большая спальня с выходом на лоджию. Лоджия застеклена. Вот такая спальня. Это еще одна комната на третьем этаже. Еще одна большая просторная спальня. Светлая. Это уже спальня на втором этаже. Итальянский спальный гарнитур. Вот такая спальня с таким вот коридорчик, прихожая, большая, тоже просторная, на третьем этаже. Так, другую комнату. Это маленькие кладовочки, дверцы. Кладовки достаточно объемные. Это третий этаж. Комната. Такая комната, большая, просторная, светлая комната. Еще одна комната на первом этаже. Вот такая комната. Большая, просторная комната. Вот такой потолок.